Итак, всем привет. Мы приехали на следующий объект. Вот в этот уголочек мы поставим камин, печь-камин Бранденбург. Обожжем это плиточкой. Вот такой красивенькой, декоративный. Под камень. Снизу мы выложим 2 ряда кирпича, поднимем фундамент. Стены обошьем базальтом, фламой, плиткой. Выход у нас будет в стену. Все, поехали. Так, вот мы принесли кирпичи. Сейчас будем заполнять нашу дыру, поднимать фундамент. 2 слоя, затем плиточка. Сейчас на ваших глазах происходит замес. Мало воды? Мало. Жаростойкая смесь. Не буду рекламировать, конечно. Но это специально термостойкий геркулес. Либо можно пропить, использовать. Оба они хороши. Теперь много воды. Так, Сергей, чем вы занимаетесь? Мы выкладываем кладку под фундамент для нашей печи будущей. Вот. Мы будем выкладывать в 2 ряда. Затем все будем обшивать напольной плиткой. Ну а дальше возьмемся за стены. Красота. Мы начинаем делать отверстие в стене. Не работает что-то. Поехали. Так, мы сделали отверстие в стене. Далее мы обработаем его базальтовым картоном. И до завтра оставим в таком состоянии. Ну, конечно, закроем арголитом. Вот он есть. Начнем работы внутри. Отверстие нам было необходимо, чтобы начаться отделкой заниматься. Вот. Таким образом мы сейчас работаем. Я вам покажу. Так, вот что у нас получается. Здесь все обшито базальтовым картоном. Первая волна предосторожности. Дальше, конечно, будут следующие. Мы обработали базальтовым картоном. Теперь закрываем отверстие, чтобы там можно было спокойно работать. Временная ветрозащита. Все, переносимся в дом отделку делать. Получилась вот такая вот плиточка. Сейчас просохнет, и через день мы приедем заканчивать работу. В принципе, классно получилось. Пошел 2-й день работ. Мы привезли печь примерно, чтобы сориентироваться. Поставили ее. Еще ничего не собирали. И у нас идеально ровно все совпало. Труба немножко неровно стоит. Вот так она у нас пойдет. Приступаем к облицовочке. Установим картон, фламу, плиточку. Ну вот, поехали. Итак, пошла обшивка. Базальтовый картон, вот он у нас. И фламу начали ставить. 2 листа поставили, остальные понесли резать.
Роман, что вы скажете про наши кронштейны? Да, кстати. Мы закупили вот такие кронштейны замечательные. В принципе, они хороши. Но нам, к сожалению, не хватило длины. Нам пришлось отрезать уголок и удлинить их на 35 сантиметров. В принципе, все надежно, все хорошо. Вот такое сооружение. Сейчас. Давай. То мы ставим фламу еще. Излишки загибаем вовнутрь. Как говорится, береженого Бог бережет, верно? Да. К сожалению, кончились скрепки. Ну ничего страшного. Они у нас есть в чемодане. Один из плюсов работы на свежем воздухе — это еда, приготовленная на дровах, на углях. Красота. Обедать тоже надо, правильно. Пошли первые ряды декоративного камня. Вот так они выглядят. Получается классно. Будет круто все смотреться. Мы вывели трубу, надели потолочный узел, установили тройник и прикрепили монтажную площадку. Сейчас будем устанавливать кронштейны. Ну и каким-то образом еще 4 метра вверх трубы. Ну для этого у нас есть Альпинисты. кеми мы и являемся. Ладно. Чем Даже занимаешься? больше не становится. Чем занимаешься? Сверлим дырку для кронштейна. Но, к сожалению, наше сверло немножко подзатупилось. И превратилось, ну, не знаю даже, как это назвать. Уголечек. Подсожгли немножко. Мы установили крепежные элементы. Верхний стеновой хомут и нижнюю монтажную площадку с кронштейнами. Теперь у нас задача еще выше поднять на 3 метра. Самое сложное впереди. Всем привет, дорогие друзья! Мы установили наш дымоход на место. Теперь установим опоры жесткости в виде вот таких алюминиевых конструкций. Вот так примерно их закрепим. И у нас дымоход не уйдет ни налево, ни направо. В принципе, остались последние шаги. Это пару болтов подтянуть, хомут одеть, опорный элемент, отделка внутри дома, буквально 1,5 квадрата плит и уборка. Все, красота. Третий день работы подходит к концу. Закончили установку дымохода. 4 метра вверх, общая высота 6, на алюминиевых таких растяжках стоит. Все получилось вроде неплохо, все стоит ровненько. Красота. Там конечный результат.
Ну что можно сказать, дорогие друзья? Мы закончили этот монтаж. Да, в Новосибирске стало тепло, можно работать без фуфаек, без теплых зимних ботинок. А это значит, что? Настало лето. Да, приближается. Конечно, панорама не очень, ну да. Новосибирск всем знаком своей суровой сибирской погодой. Ну вот, всем привет передаем. Ставьте лайки, подписывайтесь, задавайте вопросы, кто будет сам монтировать. Всем всегда все поможем. Подскажем, расскажем. Всем удачи, пока. Пока.